Борис Кригер, Оксана Кульневская. Венок сонетов. Светлый смех твой, разрушив оковы, дал бежать из темницы душе. Неужели любить смогу снова? Хоть считал, что не буду уже. Неужели в бессмысленной чаше появился надежды глоток? Умоляю тебя, смейся чаще, чтоб любить я по-прежнему мог. Умоляю тебя, будь со мною, ты всегда, до последнего дня, хоть ничьей я любви и не стою, полюби все равно ты меня. И как свет, посещая темницу, окрыли мою душу, как птицу. Окрыли мою душу, как птицу, словно в пригоршник свет унеси, чтобы нам безоглядно влюбиться, оставаясь друг с другом вблизи, чтоб, встречая скупые зорницы, мы дарили им радость и зов. Никогда друг на друга не злиться, понимая друг друга без слов. С умилением глядя в наши лица, два полвека сливались бы в век. Мы смогли бы в единое слиться и зажить, как один человек. И с тех пор неразрывно едины слились душ наших две половины. Слились душ наших две половины средь миров ураганных ветров, неразрывны и неуязвимы, как связать может только любовь. Слились судеб шальные изгибы, и надежд разноцветия слились, непорочны и неистребимы, как небес недоступная высь. Слились вер наших тайные смыслы и предчувствия светлых эпох, слились наши движения и мысли, и во всем провинившийся Бог. И как вечность, ничуть не старея, нас любви окрыляет идея. Нас любви окрыляет идея, и действительно, в скуке земной, жить бесчетных часов не жалея, стоит лишь для тебя и с тобой. Одиночество, горькое счастье, перестав в одиночку искать, создадим мы отдельное царство, где мы станем собою опять, где нет мира из вечной кручины, где сияет свой ласковый свет, где для женщины и для мужчины никого, кроме них, больше нет, и где тихо баюкая страсть, наше счастье живет, не таясь. Наше счастье живет, не таясь, беззаботно, бесстрашно, дичает, находя безусловную связь в том, что раньше казалось случайным, проводя в первозданном саду, что считают по-прежнему райским, каждый час, словно в сладком бреду, каждый день, словно в истинной сказке, так бывает лишь в призрачном сне, где, резвясь бесшабашно на воле, скачем мы на веселом коне по любви бесконечному полю. В каждом вздохе такого мгновения столько нежности и умиления. Столько нежности и умиления, и спокойного счастья вдвоем, и такое умиротворение наполняет и душу, и дом. Пусть лютуют за окнами вьюги, запугать тех, кто любит, нельзя. Пусть завидуют тихо подруги и завидуют громко друзья. Ведь ничем заниматься не стоит во вселенной помимо любви, и она неохотно откроет нам на ушко секреты свои. И окутав на звездную млечность, нам подарит безбрежную вечность. Нам подарит безбрежную вечность, нами созданный ласковый мир, где резвиться мы будем беспечно, оградившись от горя рапир, где всегда, словно созданный нами, будет светел небесный шатер, и где солнце полуденный пламень воскресит в наших душах простор, где оттают озябшие души, запоют колокольчики звезд. Их святую мелодию слушать невозможно без радости слез. Этот мир наш реальнее будет, душной серы реальности буден. Душной серы реальности буден, не допустим в наш ласковый дом. Страхи все навсегда мы забудем, заживем, словно нет их, вдвоем. И в спокойных закатах купаясь, чуть припудренных счастьем небес, внуков нам принесет дивный аист, несмотря на здоровый их вес.
Так немного для тихого счастья нужно тем, кто друг другом любим. Тихий шорох любимого платья, светлый отблеск любимых седин оказался совсем рядом с домом. Смысл жизни извечно искомый. Смысл жизни извечно искомый заключается в тихой любви, без страданий, любовной истомы, без сомнений, что ждет впереди. Все оставим мы в мраке вчерашнем или в зыбкости завтрашней мглы. Важно то, что вдвоем нам не страшно, пока здесь и сейчас вместе мы. Хватит ждать отдаленных событий и развитий невиданных тем. Смысл жизни в простом нашем быте и любви в сене ласковых стен, где от мыслей шальных, не страдая, мы постигнем концепцию рая. Мы постигнем концепцию рая, не из ветхих заброшенных книг, не с надеждой на небо взирая, не в последний отпущенный миг, не в акустике пафосных храмов, не в свечении звездных миров, а в родимом дыхании рядом, без излишних намеков и слов. Рай не где-то в заоблачных кущах, не в потоках земной суеты, а в мгновении властно влекущем, где навек только я, только ты, и где среди суеты бытия есть для нас только ты, только я. Есть для нас только ты, только я, только наша хрустальная сфера, а вокруг больше нет ни черта, разве что пустота без размера. И созвездий чуть пасмурный свет мечет зря молчаливую млечность. Никого, кроме нас, больше нет навсегда на грядущую вечность. И ветра пусть разбить норовят наш ковчег, как разбойники-братья. Для ветров нет прочнее преград, чем кольцо неразрывных объятий. Нам вдвоем ничего ни почем. Через вечность мы вместе пройдем. Через вечность мы вместе пройдем, пусть не твердой походкой, но вместе. И покуда с тобой мы вдвоем, не страшны нам недобрые вести. Ты мой самый проверенный друг, видишь, словно меняется голос. Полюбили друг друга не вдруг, как не вдруг наливается колос. Но теперь это все позади, и теперь мы навек неразрывны. И не нужно нам клясться в любви, эти клятвы звучали б наивно. Вместо клятв пусть же слышится снова светлый смех наш, разрушив оковы.